говорят о том, что избавиться от храпа, это действительно работает. Можно путем надавливания двух определенных точек, которые находятся у нас на левой руке, и находятся они в нижней части пальца пятого, мизинца, внутри и снаружи. То есть вот такие надавливания, я даже нарисую сейчас. Вот такие надавливания на вот эти точки, вот такие надавливания на вот эти две точки, вот таким образом. И стимуляция на протяжении от 2 до 10 минут перед сном. В начале левой руки, после чего правой руки могут очень комфортно помочь человеку избавиться от храпа. 1, 2, 3 минуты массажируем на левой руке точки, так чтобы было немного болезненно, после чего на правой руке. Второй вариант. Над нашими ушами находится мышца. Она отвечает за открывание и закрывание челюсти. Обычно мы над ушами эту мышцу ощущаем. Она немного ощущается, находится на кости, над ухом и идет к смыкающей кости нашей нижней челюсти, к верхней челюсти. И вот такой массаж 4 пальцами сверху вниз, достаточно сильным надавливанием, может убрать у человека храп. Итак, перед сном массажируем на одной руке, массажируем на другой и массажируем несколько раз над своими ушами. Дело в том, что помимо всего прочего, массаж данной области помогает еще и избавиться от гипертонического заболевания сердца. В случае, если у вас повышается давление, вы должны выполнять такой массаж или постукивание и массаж. Обычно его необходимо выполнять перед сном 1-3 минуты. Это устранит у вас храп. Также, если вы проснулись и у вас проснулись от того, что вас разбудили и вы храпите, помассажируйте вот так несколько раз эти места, и где-то на протяжении 3-4 часов вы перестанете храпеть.